Баллада о запахах. На кухне я готовлю завтрак. Как пахнут кофе и халва? А может быть, имеют запах и наши чувства, и слова? Любовь, к примеру, пахнет розой, а детский лепет – молоком, а слово доброе – мимозой, ромашкой или васильком. Словесный мат, простите, смрадом, и, как невидимый палач, он побивает, будто градом, росточки счастья и удач. Какая красочная дыня! Разрезал, а там труха. Наверное, пахнет так гордыня, родоначальница греха. Улыбка пахнет шоколадкой, и комплимент – конфетой сладкой. Покой – домашним пирогом, а гнев – горячим утюгом. В свободе слышу запах моря, так пахнут ветер и цветы. А если кто друг с другом в ссоре, там запах серной кислоты. Духами пахнет благородство, доброжелательность и мир. А свалкой мусорной уродство, обжорство, пьянство и трактир. Уныние, как тяжелый камень, всегда у мира на виду. А нежность пахнет лепестками, цветущей яблони в саду. Пусть будет счастье, добрый запах и аромат красивых слов. На кухне я готовлю завтрак, печенье, кофе и любовь. Отец Тихон, Оптина, Пустынь.